ценник. Книжечку открой, ценник. Посмотри, боже, какой же ты тупой. Дим Димыч, это он, да, вот Дим Димыч? Тут написано сивчик или живчик, я хуй поймешь. И красивый, посмотри, их крутить можно и с друзьями играть. Так смотри, тут тоже. Ребят, что у вас? Кубики, рубики, крестики, нолики. Кубики, рубики, крестики, нолики. Кубики, рубики, крестики, нолики. Кубики, рубики, крестики, нолики. Что, где? Куда я попал? Что происходит? Я не понимаю. Кубики, рубики, крестики, нолики. Тупые, молодые, любим без повода нас. Свели мосты, как умные стороны. Не уходи, я буду ждать тебя. Че, погнали? Кубики, рубики, крестики, нолики. Тупые, молодые, любим без повода нас. Блядь, ёбаный. Разные стороны. Не уходи, я буду ждать тебя. Кубики, рубики, крестики, нолики. Тупые, молодые, любим без повода нас. Развели мосты. Разные стороны. Не уходи, я буду ждать тебя. Слушай. Запомни меня рассветом или холодной зимой. В кармане не было денег, но мы любили с тобой. На съемной хате вечера я бы... Что любили с тобой? В кармане не было денег, но мы любили с тобой. Друг друга нюхать, что я не понимаю, что они любили конкретно, блядь. Все дал, но время не вернуть назад. Почему ты пишу эти песни про любовь? Просто я этим дышу, залечи родная боль. Я не знаю, что мне делать, я сгораю дотла. Ведь рядом нету тебя, малая, нету тебя. Он с Пантерой все это время розы выселил. Он про нее поет. Интересно. Крестики, нолики, глупые, молодые, любим без повода нас. Развели мосты в разные стороны. Не уходи, я буду ждать тебя. Кубики. Я не понимаю, текст вообще о чем, нихуя себе. Крестики, нолики, глупые, молодые, любим без повода нас. Развели мосты. Погнали. 20 миллионов просмотров. Блять, ну ладно, 15. Блять, все нахуй. Бля, я ж, ну я так, я чисто клянусь, я даже ни разу не видел, но я так думаю, пиздец дохуя, наверное. Почему я про это никогда не слышал? Почему это так популярно, да, вроде бы? За год 20-ка, это, блядь, это очень серьезно. Пиздец, как серьезно. Это очень серьезные цифры. Баладушки. Это он себе этот гелик купил, да, как я понимаю, что он, блядь, везде его, блядь, нихуя себе. И эта ламба, да, вот эта галарда, или как ее, я тоже везде вижу. Нихуя себе, блядь, понятно, нахуй. Я не завидую даже. Блядь, это охуительный скетч в начале клипа, который ни на что не влияет, ни о чем, блядь. Сейчас какая-нибудь дурацкая сценка. Ой! И пошло. Кум-кум-кум-кум-кум. Я тебя люблю, лю-лю-лю. Вот сейчас, блядь, сука, уверен, смотри. Охуительно смешной скетч, блядь, и пошло. Пум-пум-пум. Сейчас, смотри, смотри. Мыл ладушки в унитазе. Вообще-то ладушки легенда. Подобум легенда. Нет, ладушки. А можно еще тише, блядь. Подоладушки. Подоладушки? Подоладушки легенда, нам нет. Дорогие бренды, хэштег реки. У них еще, короче, клип, вот это, ну это максимум, смотрите, 100%, слышите? Тренды, я не вижу. Просто нихуя не слышно. Подоладушки легенда, нам нет. Дорогие бренды, хэштег реки, хэштег тренды, я не вижу конкурентов. Эй, эй, розовый колпак, эй, эй, бадабум на битах, бадабум, бадабум, бадабик, бадабум. Все мы видим, как ладушки наводят шум. Батажом, то ли нет, то ли нет, я передам Оле Бузыбе привет. Написал хей, музыка двора. Твоя душа и для моих пацанов. Бада ладушки легенда, но мне дорогие бренды. Хэштег реки, хэштег тренды, я не вижу конкурентов. Бада ладушки легенда, но мне дорогие.
ставит голова, она не понимает, кто я, тогда подойди сюда. Но если ты придешь ко мне, ты знаешь, что не шагу назад. Легендарен, будто M&M, схавал ММ дэмс, залетел на бит и устроил дэнс. Из колонок раздаются ладушки, ладушки. Сука. Я не знаю, мне столько вопросов, я ни один не задам. Отвечая, буду молчать, пиздец. Мы на трепе залетим на тусу, бабушка. Ты ужас, нахуй, ебать, как это крипово, короче, я не знаю, как объяснить. Ну, погоди. О, погоди, я волк, ты заяц, ой-ой-ой, подойди, я не кусаюсь, ай-ай. Ай, уходи, моя ты зая, эй, ай. Слышишь, да? Я малая, сегодня я гуляю, но-но-но, погоди, я волк и зая. Блин, уже напиться хочется, какой-то хуйня. Ай-яй-яй, подойди, я не кусаюсь, ай-яй-яй, уходи, моя ты зая, эй, алло, малая, сегодня я гуляю. Пиф-паф, ой-ой-ой, я по тебе скучаю. Блять, мне кажется, из Москвы-Сити уже должны его нахуй давно просто... Суд должен был, короче, выдать ему, блядь, запрет на, ну, на то, чтобы подходить к Москве-Сити на 5 километров, как минимум, заебал. Я уже 3 клипа смотрю, там одно и то же, одни и те же машины, одна и та же нахуй локация. Он меня заебал, короче. Что вас тянет на эти, блядь, дома большие, ебать? Вау, блядь, дом 50, блядь, этажей, та ты что, как в Америке? Та ну, пиздец, да вы заебали, нахуй меня, я вам серьезно говорю, затрахали, пиздец, жестко. Замечаешь, вот вы сейчас с тобой вместе. Ну, короче, не, это все, это очень тяжело, надо заканчивать, чуваки, это прям, ну, это морально сложно, конечно, да, блядь, это серьезная хуйня.